Здравствуйте, друзья! Сегодня я хочу показать такую вот штукенцию. Это такой копировальный аппарат для фотопленок 35 мм. Не знаю, у меня инструкции по нему нет. Достался у меня вот такой. Давно уже он у меня просто так лежал, пылился. Решил... По нему снять обзор, попробуем что-нибудь скопировать. Наверное, аппарат копировальный. Диапозитивов, наверное, так, я думаю. 55, наверное, 55-го года. Может быть, разработка какая-то, не знаю. В общем, кто знает, напишите. Так, как бы особо я вам ничего не скажу, но здесь что у нас есть? Кнопка включить выключить сеть питание это тут я уже намаркировал это регулятор яркости подсветки поставим его на максимум это был здесь вывод на на реле но реле такое не которое подает напряжение а просто ключ замыкает поэтому я убрал ту вилку чтобы случайно ее в 220 не всунуть и не закоротить, не было пожара. Она была припаяна вот сюда параллельно. Поэтому вот эта нижняя часть тоже мне досталось без. Надо что-нибудь придумать. Прикрутить трансформатор. Тут две лампочки наши, по-моему, 6,3 вольта. Такие старенькие советские еще. Лампы накаливания обычные. Тут, в принципе, вот, вот мы сдвигаем, у нас появляется такой, наверное, как, наверное, рабочий стол. Матовое стекло, оно немножко такое плавает. Плавает для чего? Я так уже понял. Такой прижимной столик прижимает пленку, с которой мы копируем, на пленку, которая у нас здесь заправлена. Что у нас здесь внутри? Так, ну внутри у нас ясно здесь все. Мы передвигаем на этот столик. На матовое стекло. Наверное, вот это, скорее всего, правильно сказать, столик. Значит, читал, э, кратко читал где-то, что там должны быть в комплекте кассеты. Не знаю, может быть, какие-то специальные кассеты. Может быть. Ну, потому что, когда я вставляю здесь кассету немножечко соосность в смысле по перфорациям по перфорации немножко съезжает поэтому нужно подрегулировать чтобы перфорации попадали вот на эти зубцы вот эти зубцы в принципе выполняют только роль счетчика такой механизм Щелчкообразный, <laughs> щелчкообразный, механизм, чтобы, когда у нас находилось все это в коробке, чтобы мы слышали, что у нас прошло там какое-то количество кадров. Да? Ну, в, в, данном случае здесь рассчитано на 18 на 24 и на 30, 36, 36 на 24. Поэтому здесь как Два такие щелчка получаются через каждые четыре перфорации. И для того, чтобы нам сделать полноценный кадр, вот такой вот, нам нужно промотать, услышать два щелчка. Сегодня мы попробуем вот с этой пленки сделать копию с этого негатива. Сделаем на такой же негатив. И, по идее, должен получиться позитив. Ну, посмотрим, как это получится у нас. Здесь приемная катушка, здесь подающая катушка. Тут интересная такая конструкция. Вот она должна вот так находиться. Сегодня будем на роли ретро копировать этим хвостиком на нас. утопленным на на эту рукояточку. В общем, здесь должна у нас пленочка находиться так, и она еще обязательно надо попасть вот в эти пазы обязательно, потому что если мы этого не сделаем, просто если пленка будет идти, она вроде как прижим, прижмется все, но когда мы будем подавать вот эту вот штучку то она зацепится пленка об пленку когда будет заезжать та пленочка она ударится и копировать будем будем копировать негатив э, в смысле копировать негатив с негативом и обязательно при этом эмульсия к эмульсии потому что я пробовал на ней уже копировать эмульсии там здесь вот эмульсии ну как бы хотел как нормальное изображение сделать и сделал эмульсии сюда вверх и сюда вверх эмульсии получилось что вот эта толщина пленки она очень убивает резкость Сейчас что мне нужно сделать? Мне нужно э, э, вот взять две кассеты вот таким вот образом. Потому что здесь у нас... Ну да, вот только таким вот, вот таким вот способом мы ее сюда установим. Кассету эту. А эту установим таким способом. Так как это у нас приемная... Значит нам нужно в темноте, сейчас заклею их и перемотаю вот в эту кассету, пленку, чтобы эмульсией она уже была не как обычно вниз в этой кассете, а вверх. Такой перевертыш будет. Сейчас я это сделаю и мы продолжим. Все, я перемотал. Получился у нас такой вот интересный вариант. Теперь заряжаем в наш этот такой фотоаппарат. Вот таким вот образом. Такие пластины очень туговатые, кстати. Крутится только в одну сторону, поэтому таких вариантов перемотки там еще что-то нет здесь. Так, обязательно надо подровнять все такое. Не очень точное. Возможно, здесь были специальные кассеты. Я знаю, что инструкции. Какой-то там я видел, там технический паспорт где-то в интернете. Все. У нас получается... 1, 2, 3, 4, 5. Ну, кадрик протянем. Следующий можно уже снимать. Вот эта кнопочка вот, она работает ну, таймером, да. Нажал, отпустил. Я для этих целей буду использовать такое реле времени. Выберу 2 секунды, потом сделаю 4 секунды. И здесь у нас будет пуск. Но одновременно буду удерживать эту кнопку постоянно за это время. Все, вставляем назад нашу кассетку заряженную. нажимаем замки. Здесь, э, в этом аппарате по умолчанию, да, когда мы включили сеть, он горит. В момент, когда мы перетягиваем сюда, вот эта кнопка, она отключает подачу постоянного свечения вот этого прижимного столика. Вот так вот оно горит. Такой вот регулятор здесь выключу свет. Еще рекомендуется все это делать при таком слабеньком свете, потому что может где-то вот здесь вот отраженками попасть паразитный свет. Поэтому так мы и сделаем. Так, водится под вот эти пластиночки. Тогда, когда аппарат, когда кассету мы сдвигаем сюда, она прижимает негатив. Или позитив. Ну что у вас там будет? теперь мы сдвигаем, она одновременно ее прижимает пленку. Все, до упора. Теперь нам надо прокрутить два щелчка, чтобы было. Раз, два. Все, мы на один кадр прокрутили, и давайте, наверное, прижмем теперь столик. Прижимаем. Вот он даже держится. Выберем две секунды. Я, наверное, сейчас немножко, наверное, выключу свет. Основной. Чтобы у нас не было этих паразитных. Сейчас немножечко сделаем по-другому. Так, я думаю, будет нормально. Видно. Я нажимаю кнопку. Нажал. И теперь нажимаю 2 секунды. 2 секунды сделал. Теперь сделаем еще один, потому что у меня свет горел. На всякий случай. Промотаем еще один кадр. Так, стоп. Надо ослабить стол. Так, это пол, плен... пол кадра. Еще пол кадра. Прижимаем. Нажимаем. Ладно, сделаем 3 секунды. Все. Ослабляем. Проматываем. Теперь сделаем 4 секунды. Прижимаем. Есть. И давайте еще сделаем 8 секунд. Ну вот так, чтобы уже двойную экспозицию. Ну, в смысле не двойную, а увеличенную в два раза. Так, сделали 8. Теперь мы какой-нибудь другой кадрик сделаем. Сейчас я включу постоянно, чтобы горел свет. Ну, давайте вот этот портретик поближе. Подвигаем, перемотаем. Вроде не перематывал. помню. Лучше перемотаем. Все, перемотал, прижал. Сделаем тоже. С 8 секунд начнем. От руки посчитал, но ну, ничего. Вовремя это спохватился. Сделаем дубль. Расслабляем. Так, теперь я уже там отключил. Теперь с автоматом сделаем. Все, теперь сделаем то же самое на 4 секунды. Прижимаем. И сделаем на 2 секунды. Все, вернулся я к тому с чего начинал отснятые кадры у нас здесь теперь только все зависит от того угадал я или нет идем в проявку